Сироп от кашля при беременности. Что выбрать будущей маме? Во время беременности не хочется принимать лишних лекарств, чтобы не навредить малышу. Однако бывают такие состояния, что лекарство просто необходимо. Одним из таких состояний является кашель. Какой сироп от кашля при беременности поможет вам от него избавиться? Почему появляется кашель? Вам наверняка известен такой неприятный симптом, как кашель. Он появляется в результате воспалительных заболеваний глотки, бронхов или легких. Если при таком воспалении слизистая оболочка вырабатывает много жидкости, образуется мокрота, тогда вас беспокоит влажный кашель. Если же воспаление протекает без выработки жидкости, у вас наблюдается сухое непродуктивное покашливание. Статья по теме «Сухой кашель при беременности EGT, подмигивающее лицо». Воспаление обычно бывает вызвано различными вирусами и бактериями. Кашель возникает при таких заболеваниях, как простудные заболевания. Читайте актуальную статью «Простуда при беременности EGT, подмигивающее лицо, острый или хронический бронхит, трахеит, пневмония. При каждом заболевании формируется особый кашель, по его характеру можно уже предположить, какая у вас патология. Лечить такое состояние можно разными способами: лекарствами, физиопроцедурами, домашними средствами. Из лекарственных препаратов используют таблетки, растворы и сиропы. Как помогает сироп? Почему вам предпочтительнее использовать именно сироп? Рассмотрим все лекарственные формы в сравнении. Таблетки принимать достаточно удобно. Однако почти все таблетированные лекарства могут вызывать раздражение желудка. А во время беременности вы наверняка замечаете изжогу. Получить больше информации вам поможет статья «Изжога при беременности EGT, подмигивающее лицо, тяжесть в желудке». Поэтому принимать таблетки вам может быть не совсем приятно. Растворы для приема внутрь менее агрессивны для слизистой желудка, чем таблетки. Однако, в большинстве своем, они имеют не совсем приятный вкус. К тому же далеко не все лекарства от кашля выпускаются в виде растворов. Сиропы обычно выпускаются для детей. Однако принимать их можно и вам, только в большей дозировке. Практически все лекарства имеют форму выпуска сироп. Все препараты имеют приятные фруктовые вкусы, и пить их вам будет легко. Как же будет действовать такое лекарство и какой сироп от кашля можно при беременности? При попадании жидкого препарата в желудок лекарственное вещество быстро всасывается в кровь и начинает воздействовать непосредственно на причину этого симптома, воспаленную слизистую. Обычно действие противокашлевых лекарств, комбинированное, способствует уменьшению воспаления, устраняют отек слизистой, подавляют кашлевый центр в головном мозге. В первом триместре можно сироп от кашля при беременности 1 триместр беременности. На этом сроке вам вообще нежелательно болеть, потому что список разрешенных лекарств очень и очень мал. Но если вы все же заболели и вас беспокоит кашель с мокротой или сухое покашливание, лечиться все равно нужно. Что вы можете принять из противокашлевых лекарств на раннем сроке? Сироп от кашля Стадаль при беременности можно использовать на любых сроках. Этот препарат имеет гомеопатическое происхождение. В его состав входит 10 лекарственных компонентов. Вы можете использовать его для лечения кашля любого происхождения. Никаких противопоказаний, кроме индивидуальной непереносимости, для препарата нет, побочных действий он также не вызывает. Во втором триместре можно, если первые месяцы беременности прошли у вас без всяких простуд, но во втором триместре вы все-таки заболели, можете воспользоваться уже более расширенным списком лекарств. Естественно, можно принимать тот же Стадаль, как сироп от сухого кашля при беременности. Но вас может беспокоить и отделение мокроты. Тогда потребуются препараты, способные разжижать мокроту и облегчать ее выведение. Сироп от кашля при беременности 2 триместр, что облегчит выделение мокроты. В этом случае вам подойдут фитопрепараты на основе лекарственных трав. Доктор Мон, сироп от кашля при беременности можно использовать во втором триместре. В его состав входит около 10 лекарственных компонентов, он имеет густой зеленый цвет и приятный ананасовый аромат. Способствует выведению мокроты за счет ее разжижения и расширения бронхов. Кроме того, способствует уменьшению воспаления. Сироп Лазолван, имеющий подобное действие, вы можете использовать во втором триместре.
С осторожностью, а на ранних сроках он совсем противопоказан. Хорошим отхаркивающим действием обладает сироп подорожника от кашля. При беременности его можно использовать на любом сроке. Он выпускается под названиями Доктор Тайсис и Гербион. Препарат Доктор Тайсис обладает приятным мятным вкусом. Применять его вы можете при любых заболеваниях с густой трудноотделяемой мокротой. Из побочных действий могут возникать аллергические реакции на компоненты лекарства. Гербион содержит экстракт подорожника и экстракт цветков мальвы. Обладает противовоспалительным и противомикробным действием, разжижает и выводит мокроту. Можно использовать при сухом и влажном кашле. В третьем триместре можно последние месяцы беременности наиболее легкие в плане лечения кашля. Список разрешенных противокашлевых препаратов еще более расширяется. Главное, не выбирать сиропы с содержанием спирта. Сироп от кашля при беременности 3 триместра беременности. Можете использовать все лекарства, которые применялись ранее. От сухого кашля вам теперь разрешен сироп Стоптусин, содержащий экстракты тимьяна, чабреца и подорожника. Он подавляет активность кашлевого центра, тем самым уменьшая навязчивое сухое покашливание. Вы можете использовать его для лечения бронхита и трахеита. Из побочных действий могут наблюдаться аллергические реакции. Еще один растительный препарат, сироп корня алтея. Имеет приятный травяной вкус и запах. Содержит растительную слизь и пектины. Эти вещества способствуют разжижению и выведению густой мокроты. Не противопоказан при беременности. Из побочных действий отмечаются только аллергические реакции. При влажном кашле можете принять препарат Флавомед. Он содержит амброксол, который оказывает отхаркивающее и противовоспалительное действие. Препарат имеет приятный малиновый вкус. Разжижает мокроту и улучшает ее выведение из бронхов. Показан при любых заболеваниях с густой вязкой мокротой. Что нельзя есть и такие лекарства, применение которых при беременности крайне не рекомендуется. Хорошо всем известный сироп солодки от кашля при беременности противопоказан, так как способен повышать артериальное давление и вызывать отеки. Подробнее об отеках при беременности EGT запрещены вам и такие препараты, как АЦЦ, Аскорил, Тусамак и многие другие, которые вы можете увидеть на витринах аптек. Аскорил имеет достаточно много побочных действий, которые затрагивают все органы. Поэтому его применение во время беременности не рекомендуется. АЦЦ и все подобные ему лекарства, бронхобос, флуэмуцил, также обладают выраженным влиянием на пищеварительную и сердечно-сосудистую системы. Разобраться с разрешенными и запрещенными препаратами вам поможет инструкция, где всегда указаны показания и противопоказания к приему лекарства. Все препараты содержат в своем составе сахар, поэтому не могут применяться вами, если вы страдаете сахарным диабетом.